Здравствуйте! Находимся мы на улице Захисник... военного тыла. Идет она от улицы Федора Караманица или бывшая Ватутина и до пляжа на прудах. Там улица идет Невская, но ну, сейчас она называется Захисники Вазовстали. Попеременовали практически все. Несколько магазинов тут находится Начинают вот тут и на один. Тут второй, третий. Ну, там и четвертый дальше есть. Идет она. Улица довольно небольшая. Минут за 10 нужно пройти. Есть такие есть улицы, что час надо идти. Довольно. Короткая. Ну тут кафе и магазин. Тут тоже он магазин имеется. Магазинов хватает. Ну, кафе напротив виднеется, ну, уже давным давно тут стоит это кафе работает, точнее во многих местах все поменялось, мне кажется оно еще с, с союзных времен это кафе, ну это уже новое открыли недавно буквально, может месяц-два назад, раньше не было. Ну и на этом все, до свидания.